Татары на Волге. Часть 3. Хусаин Амирхан. Еще одна красивая легенда о казанской царице Сюембике, рассказанная казанским историком второй половины XIX века Хусаином Амирханом. Согласно этой легенде, Сюембика никогда не была в почетном плену у московского царя Ивана Грозного и не выходила замуж за Касимовского хана. После падения Казани она вместе со своим любящим мужем уехала в солнечный Дагестан, где она жила долго и счастливо, и, как это положено в сказках, окончила свой земной путь почти в один день с любимым мужем, шейхом Садриддином. Впрочем, давайте послушаем самого Хусаина Амирхана. Когда урыслар взяли Казань, Сюембикеге было 26 лет. Многие из соседних беков хотели заполучить ее. Особенно старался Касим-хан, но она не приняла его. Она спросила ученого мужа Зайнеддина Афенди, что лучше, жить жизнью отшельницы или выйти замуж? Зайнеддин Афенди отвечал: пророк, мир ему и приветствие, говорил: брак – это моя сунна, а кто отказывается от моей сунны, тот не из моей уммы. Любой человек не свободен от вожделенных желаний, которые могут толкнуть его на путь распутства. И, конечно, замужество лучше, особенно если претендент – почтенный и уважаемый человек. Конец цитаты. У Зайнеддина Эфенди был сын, шейх Садриддин, образованный, религиозный человек, постигший науку любви и пригожий внешне. И Сюембика выбрала его. Был совершен обряд бракосочетания никах, в котором участвовали ученые и праведники со всей округи. Всем им оказали невероятное гостеприимство, надарили подарков, а все свое достояние Сюембике вручила Садриддину Эфенди, который стал ее законным мужем. Для Сюембики Ядыгер-хан разбил большой сад и заполнил его различными богато украшенными строениями и домами. И располагался этот сад к западу от Булака, напротив озера, в некоторой отдаленности от места захоронения архиерея. Здесь он проводил много времени, как в одиночестве, так и в компании приближенных беков, гулял, наблюдал за природой. Он посадил здесь фруктовые деревья и цветы, развел редких птиц и животных. Да и сама Сюембика любила отдыхать здесь в окружении слуг и родственников, а также в компании ханских жен. Впрочем, и сами бывшие ханы выбирали это место для своего летнего отдыха. А со временем сюда стала стекаться вся казанская знать и богачи, которые также проводили здесь летние месяцы. Сад Сюембики был просто чудесным, и казанский люд так и называл его «Сад Сюембики». Когда урусский бек взял Казань, мусульмане при посредничестве Сюембики вышли к нему с обращением:
Пусть на той стороне живут уруслар, а на этой мусульманар. Урусский бек услышал их просьбу и переселил всех мусульман на желаемое ими место. Кто был побогаче, тот построил дом, а бедные до поры до времени или ютились в домах состоятельных сородичей, или рыли землянки и возводили шатры. И ту сторону Булака назвали Урусской, а эту Татарской. С годами число мусульман росло, и здесь возвели мечети и медресе. Благодаря стараниям Зайнуддина и Садриддина Эфенди появились знатные ученые. Чтя и возвеличивая Сюмбику, урусский бек отдал ей право решения некоторых мусульманских вопросов. Мусульмане не считали это место Казанью, а называли его просто Бустан, сад. Долгое время оно носило именно такое название, но со временем исказилось в языке народа и превратилось в биста, слобода. Следовательно, версия, по которой бист возникла из русского мист, биста, места, не имеет под собой никаких оснований. Как бы то ни было, все это давно прошедшая история. Долгие годы жили вместе, в мире и спокойствии, Сюмбика и ее муж Садриддин Эфенди. Но со временем урусские правители стали вводить порядки, которые противоречили исламским законам и даже запрещали кое-что из того, что уже давно было в обычаях. Именно тогда им пришлось перебраться в Дагестан. Дагестанский хан Низам-уль-Муллык очень обрадовался и вышел встречать их с 200 улемами и шейхами. И мало того, он даровал Сюмбике дагестанский город Тархан. Там и прожила Сюмбика остаток своих дней и скончалась в 1 месяц со своим мужем. Оба они были похоронены в одном месте, а над их могилой был возведен величественный мавзолей. Со стороны изголовья могилы Сюмбики тут же забил священный ключ. Его вода помогала излечиться от лихорадки, а земля с его могилы оказалась целебной для беременных женщин. Если женщина не могла разродиться, она нюхала эту землю и тут же с легкостью разрешалась от бремени. После Сюмбики немало урусских беков пытались обосноваться здесь, но ни для кого из них это дело не кончилось добром. Кто-то лишился глаза, а кто-то ноги. В результате все они были вынуждены бежать отсюда. В конце концов, после долгого затишья, до этого места дошли руки княжны Елизаветы, урусской царицы впоследствии. Когда она стала падишахом, то отдала приказ все разрушить, а деревья срубить. Княжна Елизавета стала падишахом в 1746 году. Мусульмане не взлюбили ее.